Всем хай, с вами Максай. Записываем фотосик, уже скоро вообще спать. У меня осталось совсем немножко кубасиков на би. И спать, получается, осталось 18 кубков, как вы видите. Я апну всех на 10 ранг, или 10-12 ранг. То есть 140-206 кубков. Вот смотрите. Пока что у меня вот такой вот профиль. Где-то на новый левел ПВ поднял, получается. Скоро 95 кредитов. Потом вот этот значок на моменте и пинпак. Так, ладно, друзья, я пока что на паузу поставлю видосик. Скоро вернусь. Ладно, пока не буду ничего на паузу ставить. Все равно мне осталось капельку дапать. Всего лишь 18 кубков, и все. Отлично. Завтра 3К дапаю. Я апну бо. Итак, кстати, завтра вечный стрим получается. Так, не помню, где-то часа 3-4. Битлишеда вообще ни хрена не подходит. У нее атака слишком долго банку ломает. Я видео записываю. Ну и чего, если я смотрю? Я и так тихо разговариваю. Чего ты взял видео записывать сейчас? Тебе спать надо. Потому что я уже почти дал. Иди. Нет. Почти. Я добью. Как не добил? Там баночки. Так, тут Отис. Как ты понял, да? Да, Мотис. Отлично. Следующий массаж и все. Фух. Осталось 9 кубков. Давайте подожмем. Молодец, слушайся и повинуйся. Бесит меня.
Один сделал что-то найти, и все. Игру переделал я так. Играем до переделки. Отлично. Остался домик. Мы подняли всех 10 рангов. Все 10-е. Наконец-то. Все 17 бойцов подняты. Все 17 бойцов подняты, да. Все бойцы, которые у меня есть, подняты на 10-12 ранг. Ура. От 140 до 206. Али, сынок, смотри, тут котлеты, а ты не взял. Детка, дай нашему гостю немного котлет. В настоящее время самое важное, чтобы ты нормально питался, Али. Ну что, друзья, с вами был Максай. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока-пока.